Всем привет! Познакомились с Рафаэлем, с его фирмой Граф. Заказал у него ремонт. Все четко, ясно объяснил. Показал, что к чему, почему, где усилить, где покрасить. Все сделали довольно-таки качественно. Были нюансы, которые мне не нравились. Всегда шел навстречу, исправлял, старался угодить всем капризам моим. Спасибо большое ему за всю выполненную работу. Советуйте нас другим. Конечно. Спасибо Без большое. вопросов. Спасибо.